Главное правильно кончить. Я тебе сейчас Дам в жбан. басу, басы, баса, Девочку заклинивает. биг ди, сиськи. Ты что, пьяный? Она ко мне подкатывает. Всем привет! Вы снова на шоу «Без слов». Сегодня у нас в гостях два новых участника. Справа это Илья, мы его взяли буквально за дверью, он только что к нам зашел. Слева у нас Яра, доставили из Арабских Эмиратов по обмену, он у нас учится. В общем, сегодня будем с ними играть, поэтому присаживайтесь поудобно, берите попкорн в правую руку, в левую, может быть, что-то еще. И мы начинаем угорать. Поехали! Правило шоу, и у меня есть тайминг 3 минуты, каждый из участников одевает наушники, я включаю ему крутой трек с 14-го айфоном. Скрытая реклама. Другой участник должен объяснять ему на словах, на губах слова. Кто больше угадает слов, тот и победил. Я победю. В принципе, мы начинаем. Кто хочет первый? Есть желающий? Я победю. Кто хочет начать? Я в наушниках. В наушниках. Одевай, пожалуйста, наушники. Главное правильно кончить. Я тебе сейчас дам в Жбан. Ребят, кстати, не забывайте, пока они тут готовятся, подписочку на канал, ракетку, комментарий по-братски, чтобы наше шоу двигалось вперед. Раз, два, три. Трек Поехали. пошел. Итак, давай. Баскетбол. паровоз. Папа. Спать. Какая первая буква? П. Б. Ба. Т. Бас. Сотни, сука, тетка моя. Следующее слово. Басе. Е. Все дальше. Гусениц. Бас. Басу. Басы. Баса. Девочку заклинивает. Басо. Посмотри. Яра, новое слово! А. У. Суки. Гусь. Гуси. Что-то есть близкое. Да? Говори, не болтай. Гу. Слово было. Гу. Яра, новое слово! Земля. И. Покажи круг большой, что-то типа. Биг ди. Сиськи. Да бля, я не понимаю, маршмеллоу. Жри их. Нельзя жрать, проглатывать на самом деле. Ты сейчас меня их бы. С. Е. З. Е. М. Земля. О, с кайфом, брат. Давай чуть. Хуй! Покажи вот так. Руль. Ой, Руль, да, руль. хуй. Да? И мы переходим к раунду номер 2. Пока у нас 2 очка у Яры. Все, пошла жара. Объясняй. Футболка. Футболка. Да, он услышал. Отлично, кажется, услышал. Ладно, давай еще арбуз. Я еще приглушу его. Арбуз. Ты что, пьяный? Я не знаю, когда получилось. Арбуз. Да. Писюлька. Паприка. Она ко мне подкатывает. Это почти, это в принципе похоже, да. Яр, держи. Не глотай. Давай, Яр, следующее слово. Нью-Йорк. Не. Тачка. Нью. Плю. Нью. Что? Яр, давай, новое слово. Кукуруза. Кукуруза. Че? Давай еще Кивни. О. Ку-ку. У. Да. У. К. Я хотел бы им помочь, но я никак не могу им помочь, потому что... Кукуруза. Вот такая. Кукуруза. Я не знаю. Так, получается, сколько? У тебя было 2 очка, да? У Яры было тоже 2 очка. Давайте так, просто сыграем кам-3, да, и выясним, кто же победил у нас. Раз, два, три. Все, Яра победила. 3-2, мы выиграли, Яра победила. Это было шоу «Без слов». Подписывайтесь на наш канал, ставьте ракетку, ставьте... пишите лучше комментарий, ставьте комментарий, пока мы не научились. С вами был я, Папаянчик, Паша, как хотите, МС Паша, Папаянчик. Всем спасибо и до встречи, ребят. Все, пошли отсюда. Пока-пока.